Главный судья первого этапа розыгрыша Кубка России по лыжному спорту Игорь Думин отменил проведение индивидуальных гонок свободным стилем. Из-за ливня снег, привезенный из ближайших лесов, растаял. Организаторам соревнований удалось подготовить лишь участок длиной в 1 километр для проведения спринта. Все 3 места в мужском зачете достались столичным лыжникам. Золото завоевал Артем Хамурко, серебро Андрей Гельминов. Бронза досталась Ивану Гуляеву. В женском спринте победу праздновала Екатерина Чуйкова из Москвы.